certo. Os dois caras vêm junto. Aqui, ó. Muito longe, vai chegar, vai ter condições de atacar, mas chetão nela, dá uma olhada. Tá bem, tá bem. Aquela bola muito ruim do André, não toca ela aqui não. Larga ela, joga, bota horrível, tá? Atenção, atenção aqui, não! Nós erramos dois contra-ataques, mas a segunda do Nelber, não tinha ninguém embaixo. E a outra do Giba, não tinha ninguém embaixo. E a do Giba, o Henrique não foi, continuou e atrapalhou. Três coberturas que nós deixamos de pegar. Ok? Detalhe que ganha jogo! Esse detalhe ganha jogo! Cobertura! Se jogar bola, perder a cabeça, errou! Cobertura, defesa! Очень нестабилен этот элемент у Ромы. Хотя у него очень хорошая подача. Да, ну вот. Подача-то. Ай, жалко, жалко, жалко. Двойной блок, но мяч на нашей стороне. Минус один. Россия уступает одно очко. 19-20. Тетюхин, ну вот, по-моему,
сама надежность. А нет, подавать будет Вадим Хмельницких. Вот еще, кстати, тоже в чем прогрессировал, так да. Это в подаче. Но сейчас самое главное, что Андрей Егорчев в одиночку закрыл Энрике. 20-20. Вот и догнали. Да, ну, видимо, тайм-аут берут бразильцы. Видимо, они понимают, что инициатива потеряна. Если Джейба, следи за его перемещениями сейчас, да? Встань и сбрось руки с шестой зоны. Шестой, Егор, ты смотри уже, один раз поймал его, да? То же самое направление. Женя. Отдай ливер, на третий дуб. Ты минус так, его, да. Да, а мы закрываем его. Супер, 22-20. Сборная России вперед выходит. И это уже достаточно весомый перевес. Да. Снова там, по-моему, замены или тайм-аут. По крайней мере, мы слышим. Да, тайм-аут Резенко берет второй. Сломались уже бразильцы или нет? Да, думаю, нет. Всего лишь первая партия. Они абсолютно поразили французы. Как, проиграв 14-25 сет, потом развернуть игру против Аргентины, вот это просто фантастика какая. То есть насколько надо быть психологически. Отличная подача, да? Скидку мы держим.
Jogo, abrimos três pontos, mas perdemos o jogo. Aí começa. Contra-ataque aliviado, uma cobertura não pega. O saque começou. Nessa não entra, não. É aliviar e errar, porra. Pra cabeçada, certo? Essa porra. E aí chegamos no jogo de novo aqui, de bobeira, porra. Vamos, gente. Tá? Sai da 2 pra 5. Pra 5. Só vai ter que dar
Thank you.
сейчас надо по крышке сняться сейчас. Съем нужен, съем аккуратно. Значит так, смотрите, центральная полностью, как мы говорили, полностью, как бегут, так и бьют. Значит, по корпусу имеет право решать. Выше Ландерса. Thank you.
e pegar uma porrada nela. Não pode, nós vamos ganhar o jogo assim. Você perdeu a cabeça, que os caras pegaram. Chegou lá dentro, ganhar o jogo, vamos jogar o jogo, por favor. Respira, baixa aí, tá bom, estamos no jogo, beleza?
bola tá ficando mais curta na ponta. Então, ele vai fechar. Um é bom. Um é bom. Pega a bola e vai pra bola. A bola
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Presta atenção no seguinte aqui, ó. Oi, oi, oi. Atenção aqui, ó. Vamos ver se a bola ruim uma vez. A cobertura funciona, porra. Vamos atrás da bola. Estamos olhando o cara lá, porra. Bola, volta longa pra cá. Lembra coisa aqui, moçada? Parar com essas... Tá, agora é o seguinte, bola bate, sobe, estamos levando uma hora pra rodar pra ela. Tá, bate e rodar direto pra ela, em pé rápido. Estamos chegando nela, pô. Ok, rodar de primeira, estamos no jogo. Um ponto, rodamos, vamos passar o jogo. Chega esse braço. Bora, galera, bora. Bora, thank you.
negócio ficou bem curto, assim, eu botei mais curto. Vambora, não sei como chegar. Mas chega mais dentro com ele. Vambora. Tá? Não rola mais com o Jacob Leve lá. Fica um pouco mais, tá? Ele não bate muito fechado aqui. Olha, é mais longa lá, tá? Agora é o seguinte. Com o número 5. Com o número 5. Vamos ficar fazendo a mão. Com o 9, a gente vem pra 1. Tá? Thank you.
Thank you.
Thank you.
Внимание, внимание, ошибки есть у Чин. Стараемся, стараемся. Главное, на блоке уже схватили. Эл, на блоке мы их схватили. Да? И все те же направления остаются. Вадик, Джима сейчас стык берем. Стык, да, по линии, если он попадет, короче. Thank you.
Была девочка Маша. Ей было страшно, потому что она осталась без семьи. В детском доме ее даже называли ежиком. А еще жили-были одни родители. И решили они взять Машу ежика в дочки. Сначала им было непросто. Иголки ежика кололись. Но родители очень любили Машу. И у них получилась семья. Приемный ребенок может стать родным. Смеетесь? Новые процессоры Intel Core – это самое главное технологическое достижение компании за всю ее историю. Нет, серьезно, я считаю, что это лучшее, что мы когда-либо сделали. Ничего важнее нет. Понимаете? Алекс, вернись. Процессоры Intel Core 2010 года. Собственного производства НТВ Плюс. Кино Плюс. На телеэкранах страны с 9 ноября 2009 года. Кино Плюс – это настоящее кино в любое время дня и ночи. Три новых фильма каждый день. Возможность выбрать удобный сеанс. Кино Плюс – это кино во всем своем разнообразии. Уникальная коллекция фильмов по минимальной цене. Зрелищное жанровое кино и интеллектуальный арт-хаус. Громкие блокбастеры и фестивальные хиты. Черно-белые советские шедевры и новинки российского кинопроката. Кино, которое знают все, и кино, о котором пока не слышал никто. Кино Плюс – это 5 еженедельных рубрик, 100% хиты мирового кинопроката, рубрика «Плюс кинохит», лучшие фильмы советских республик, рубрика «Плюс киносоюз», российское кино на рубеже тысячелетий, рубрика «Плюс наше новое кино», а также «Кино не для всех», «Авторский киновзгляд на мир» и «Черно-белое кино» для тех, кто любит старые советские фильмы. «Кино Плюс» — единственный в России телеканал, на котором демонстрируются прямые трансляции церемоний вручения призов Европейской киноакадемии и Российской киноакадемии «Ника».